Окей. Раз я человек под властью сегодня, да, я выполняю программу, которую мне дали, поэтому надо все четко, вовремя начинать. Сейчас у нас откройте, это 5-я тетрадь, так, вы поняли? 16-я страница. Сегодняшний урок – особенности руководства людьми с разными темпераментами. Особенности руководства людьми с разными темпераментами. Это очень важная тема, потому что, чтобы быть эффективный лидер, очень нужно понять, что мы с вами будем сталкиваться с разными людьми. Может быть, вообще лучше, может быть, внизу лучше мне стоять. Да? Мне, допустим, будет удобнее внизу. Давайте посмотрим сейчас, как будет. Нет, пока не носите, давайте. Может быть, кто-то сейчас будет возмущаться. Вот. И это и есть разочарование лидеров, которые бывает. Но чтобы это разочарование минимализировать, то есть нужно понять эту тему. Потому что нужно понять о том, что люди будут реагировать на вас по-разному. И люди будут реагировать на Слово Божье, которое вы проповедуете, тоже по-разному. И вы будете удивлены, почему не все такие горячие, как хотелось бы. Почему так мало горящих людей, почему так незначительно их реакции такие. И поэтому нужно понять, что нет, все люди, с кем мы сталкиваемся, все они разные. И лидер должен понять эти основные 3 истины. Давайте напишем. Вы смотрите, оно написано уже. То есть, что люди должны быть разными. В этом красота тела Христа. Кто-то нога, кто-то рука, кто-то голова, кто-то глаза, да? Люди есть разные. То есть, мне не нравится слово «должны», но люди все разные. Это факт. И они, второй, в их различиях есть ценность. То есть, то, что люди отличаются от нас, нужно не укорить их за это, или осуждать их за это, или даже если мы сами отличаемся, мы не должны переживать за это, что у меня что-то не такое, как у всех, или я не такой, способный в этом деле, как кто-то другой. Не огорчение это должно вызвать у нас, а это должно вызвать у нас о том, что хорошо, я не такой хороший, или не такой способный в том и в том. Давайте тогда посмотрим. Может быть, есть что-то другое, чего нет у них, что есть у меня. Может быть, может быть, у меня по-другому что-то получается. Может быть, у меня другое что-то лучше получится, чем вот то, что у остальных получается. То есть не спешить себе казнить. И не спешить, даже других тоже казнить. Что, хорошо, может быть, он не бежит на молитву. Может быть, он не такой, который бежит. Может быть, ему как раз надо и сидеть дома. Может быть, ему надо давать домашние задания домой. Может быть, ему надо дать кому-то прозванивать дома. Пускай сидит дома. А может быть, кто-то не молится. Хорошо, может быть, не молится. Может быть, он больше любит делать. А может быть, кто-то, допустим, не служит в церкви. Хорошо, не служит в церкви. Может быть, ему легче на работе где-то. То есть балансировать так через подходы, понимание того, что мы все разные. То есть такой толерантность надо иметь. И такое понимание надо иметь. Зрелость вообще-то надо иметь. Это есть зрелость лидера, чтобы понять, что люди разные, и потому что они разные, это не минус. Разность людей или различие людей, это может быть благословение. Это может быть благословение, если мы поймем это различие, и если мы умеем максимализировать эти различия разных людей. Понятно или непонятно, что я пытаюсь сказать? Вот, то есть люди разные, это факт жизни, но в этой разности давайте научимся видеть ценности. В этой различии давайте научимся видеть ценности. 3. Особенности их личности остаются неизменными. И здесь написано неизмененными.
Но это, конечно, как вам сказать, тут относительно, можно сказать. Потому что мы все можем улучшать себя, и мы все можем либо улучшаться, либо деградироваться. То есть мы все можем работать над своим характером. И, конечно, основное, я думаю, что тут имеется в виду, что основное темперамент и основное качество или характеристики этого темперамента нельзя менять. То есть нельзя тебя из меланхолика, допустим, сделать холерика. То есть ты останешься, может быть, больше всего склонность. Может быть, ты можешь учиться быть холериком, но у тебя еще останется данные, может быть, на 70% все равно холерика, этого меланхолика. А может быть, ты можешь все еще приобрести, еще 30% оттуда, 10% оттуда. То есть по улучшению, потому как человек умеет над собой работать, он на самом деле может улучшаться. Или если он не работает над собой, он ухудшается. То есть, в принципе, тут в этот третий пункт имеется в виду не то, что особенности личности, мне не нравится русский язык тут, то, что особенности их личности останутся неизмененными. Я думаю, что можно все менять, но только останется корни, как я вам сказать, ядро. Ядро – это главное критерий особенности человека, это остается. Вы поняли, что мы говорим? Стержень, да, можно сказать. То есть, иногда это стержень, а иногда это наоборот. Поэтому скажу качества, такие особенные качества, характеристики останутся. Вот. Но тут в рамках квадрата выделено, если лидер не понимает людей с разными темпераментами, которые есть у него в организации, и не умеет находить с ними общий язык, возникают проблемы. Это понятно. Цель этого урока – рассказать о различии темпераментов, так? Второй – объяснить ценность каждого темперамента. Классная идея. Следующее – разработать эффективный план работы с людьми, имеющие разный темперамент. Здорово. Следующее – помочь создать команду из людей с разным темпераментом, которые имеют общее видение и ценности. Нормально, девушки? Вы не знаете, где? Это мы уже говорили в начале. 16-я страница. 16-я страница, кто не видит. 4. Я не знаю, как вас... Может быть, кто-то уже ходил на эти уроки. Может быть, вы будете мне подсказывать. Может быть, не так делает. Или вы должны... Все так, да? Потому что я делал по-своему, как я понимаю. Хорошо. Говорят все правильно. Поэтому дальше поехали. 4 основных темперамента и способы их распознать. В принципе, я это изучал в университете еще, да? Кто изучил психологию, да? Психологию, да? По психологии нас учили. Но первые, они тут начинают сангвиником. Я смотрю, и мне интересно становится, потому что кто-то себе узнает. Как узнавать, кто такой сангвиник? И здесь пишется, какие его характеристики. Сангвиник – это человек, который хочет, чтобы все было весело вокруг него. То есть мы говорим это по-другому. Мы говорим, что это жизнерадостный человек. Это сангвиник, как и холерик, можно сказать. Но давайте, мы сейчас будем говорить только о сангвинике. Что сангвиник – это человек жизнерадостный. Как его узнавать в компании? Он приходит и сразу как будто включается свет. Да, душа компании. То есть зажигает жизнь. Если кто-то там собрались, и там все скучно, только подождите, пока сангвиник не появится. Как только что появляется сангвиник, там жизнь течет.
люди, оживление, шум и так далее. Итак, сангвиник – это человек, который любит, хочет и зажигает, чтобы все было весело, заражается энергией в процессе общения с людьми. То есть такие люди, которые просто бросайте их в толпу. Это их стихия. Это как рыба в воду. Они наслаждаются этим. Они любят общаться с людьми. Они питаются энергией. Они живут этим. Они дают энергию и питаются энергией. Им хорошо от общения с людьми. Но наоборот, есть другие люди, которые от людей подальше. То есть, они наоборот не могут выдержать, когда много людей, шума и так далее. И многие женщины и жены не любят, когда много людей все время ходят сюда. А есть некоторые люди, мужчины особенно, которые сангвиник, они наоборот любят компанию. Поэтому жены, наверное, подумайте о своих мужах. Это больше с мужчинами. Это больше с мужчинами. Поэтому поменьше наезжайте на них. Если вы не поймете своего мужа, из какого темперамента он, вы будете на него наезжать, вы будете на него давить, а он будет говорить: боже мой, что за жену такой Бог мне подарил? Это же не подарок, это кошмар. А жена будет говорить: ну что за муж такой? Не надо было жениться тогда, если тебе компания нужна. А не в этом дело. Дело просто в том, что мы разные. Мы что? Не слышу. Не слышу. Вот, допустим, в церкви, пастор церкви, допустим, имеет разных людей, а пастору надо, чтобы люди пошли на молитву, чтобы люди пошли, сделали то, что пастор говорит. А он стоит возле церкви или в конце зала, или где-то, и общается, болтает. Чего ты болтаешь? А потому что вот сангвиник. Поэтому надо найти для него применение свое. То есть, если он любит общаться с людьми, хорошо, значит, он не по той части. Если по молитве, тогда давайте тогда его... Надо менять предназначение. Надо менять задачи и предназначение поменять. Значит, надо его перевести в другой отдел. Отдел массового этого самого мероприятия. Отдел массовки надо его отправить. То есть надо знать. То есть, почему эта тема настолько важна, что нужно просто понять и знать, кто вас окружает, кто у вас в команде. И тогда вы сможете максимально использовать и эксплуатировать те преимущества, которые у отдельной личности, у каждого в отдельности. Следующее. Что еще у сангвиник такой? Сангвиник, его рабочее место находится в некотором беспорядке и загромождено разными вещами. То есть порядок – это не его стихия. Точно, да? То есть он не очень об этом, не это его беспокоит, короче. У него другое беспокоит. А что его беспокоит? Его беспокоит, выйти в публику где-то, или выйти в компанию где-то, пообщаться, поболтать, побежать, посидеть. То есть он не любит рутинной работы. Ему надо, чтобы жизнь кипела вокруг него. И поэтому, наверное, вы тоже, может быть, наблюдаете за такими людьми, или особенно в семье, да? Вы говорите: чего ты постоянно трусы бросаешь? Чего ты постоянно... Вы знаете, масса людей разводятся. Есть, да, такой? Парень смотрит на жену, показывает на себе, вот это я, такой. Дело в том, что некоторые люди,
я статистику такую читал, что люди вообще-то разводятся больше всего не из-за каких-то больших таких проблем, что вот, все, он грешник или он... А разводятся по таким пустякам, допустим, чего ты постоянно зубную пасту берешь и не туда ставишь обратно. То в кухню пошел, ты там взял и не положил. То покушал это самое, не помыл это самое. Вот эти мелочи, некоторые говорят, они больше приводят к проблемам и так далее. Вот, но если вы женились или вышли замуж за сангвиника, живите спокойно. Научитесь закрывать глаза на некоторые вещи. И вы скажете, ну как это так? Ну почему он что? Невоспитанный. Слушай, вы будете, вот вам уже предупредили вас, что основные черты, характеристики остаются. Все, он воспитывающего будет 40 лет еще воспитывать. Сколько сейчас вам лет? По 30? Когда вам будет по 50, тогда вы поймете, по 70, тогда вы поймете, что уже 40 лет пытался его перевоспитывать, что-то не получается. И зачем так ждать 40 лет? Спроси только у старших, у тех, которые впереди, что есть некоторые вещи, которые называются специфики темперамента, специфики вложения каждого, да? И желательно, просто научиться легче жить, когда мы научимся понимать друг друга, легче так жить. Тогда, когда понимание есть, тогда меньше осуждения, тогда меньше бросать друг другу адрес, обвинения. Тогда спокойнее воспринимаешь ситуацию, больше доверия. Вы понимаете, что мы говорим, или не совсем? Следующее. То есть он беспорядочный. Не то, что беспорядочный, а он не хранит порядок вокруг себя особенно. Но ему не очень... Он может стараться как-нибудь, но это не его сильная сторона. Так, следующее. Нуждается в людях, разговорах, деятельности. Мы уже об этом говорили, да? Ему надо, чтобы вот его сильная сторона, вот это. Побросайте его в люди. Бросайте его в толпу. Бросайте его, вот там вы получите лучше от него. Следующее. Может считать, будто весь мир крутится вокруг него. Очень часто таких людей неправильно понимают. Думают, что они ищут популярность, или они сам себе на уме. Так, часто так говорят. Обвиняют таких людей, что он только о себе думает. И так далее. Они потому что он что-то плохое думает. Или, да, он не думает об этом, он просто себе живет и все. Человек себе живет и все. В своей оболочке все. А кто-то думает, что ты какой-то эгоист, ты какой-то вокруг о себе только думаешь, что он себя внимание привлекает. А он просто делает то, что ему присуще. Кто-нибудь слышит меня или нет? Поэтому, если вы есть лидер таких людей, нужно их использовать в рекламных целях. И в рекламных компаниях. И в том, что и вот такие люди как раз очень хорошо получаются как бизнесмены и людей пиар. Вы знаете, целая наука сейчас появилась. Так и называется пиар. Вы слышали же, да? Это целая профессия. Даже в компании их нанимают теперь. Вот эти люди, это рожденные пиарщики. Не надо, чтобы они, им сами какие-то, учебники давать, или чтобы какой-то паспорт давать, чтобы изучать, как это. Они натуральные пиарщики. Врожденные. Владимир, слышишь? Так что найдите таких людей. И в сфере их силы и преимущества содействуйте их. Ладно, понятно, нет? Следующее.
Его девиз «Посмотрите на меня». Вот, я тебе говорю. Используйте в цели рекламы, и все. И все будет в порядке. Ходящие бигборды. Теперь давайте пойдем от сангвиника, пойдем дальше, а то мы от него не отойдем. Пойдем от сангвиника, само противоположный. Потому что меланхолик – это прямой противоположник сангвиника. Поэтому какие же у меланхолика качества? Первое. Меланхолик, его, допустим, если одним словом говорить, кто такой сангвиник? Это популярный. А если меланхолик, одним словом, это безукоризненный. Он такой щепетильный, тошный. Это как моя жена. Я говорю, мы там были 2 часа. Она говорит, нет, мы были 1 час и 45 минут. Я говорю, боже мой. А он мне говорит, ты лжешь. Я говорю, как это я лгу? Где я солгал? Он говорит, ну, ты не там. Мы там 1 час и 50. Я говорю, у нас 4 человека. Он говорит, не 4. Ну, это человек, а потом прибавится. Ну, какая разница? Поэтому нам надо знать друг друга. Кто мы есть, и чтобы мы понимали друг друга. Аминь. Поэтому меланхолик, да, представьте себе, сангвиник и меланхолик живут. Yes, сангвиник и меланхолик живут. Если это самое, если без разумения живут, они живут буквально на 6 недель, 6 месяцев. И все. И каждый по домам. Только если чудо Божье или подготовка хорошая, если не. Короче, безукоризненный меланхолик, какие его качества? Первое. Думает, что если что-то и стоит делать, то только правильно, видите. А так ничего не будет делать. И ты думаешь, чего пробуй от тебя, а он... Я же не уверен, что я это самое смогу. Я еще проверю. Слушай. Поэтому, если вы имеете таких людей у себя в группе или в церкви, вы толкаете. Вы помните, как я толкаю на финансы? Меланхолики сидят и говорят, боже мой, чудо. Сколько очень проповедь прочитал. Сколько я уже говорю, кончи палки, или как вы говорите. Я говорю, боже мой, я же уже толкал. Елки-палки. Что же с ними делать? Сидят, а я не уверен, а вдруг это же квартиру продать. А вдруг не получится. Я же еще должен проверить. Но проверю, а я еще не уверен. Все, понятно уже, все. Хватит. Это меланхолик вам. Он говорит, если я не уверен, что это получится, зачем? Я не стану рисковать. Я должен знать, что получится, тогда я буду делать. Так, это меланхолик. Первое. Второе его качество. Его рабочее место аккуратное. Все на своих местах. Я же вам сказал, он противоположный этого сангвиника. То есть порядок прежде всего. Особенно рабочее место. Ему надо впечатление создать. Ему надо быть внутри себе порядок, внутренний порядок. Внутри отражается наружу. И ему надо, чтобы люди поняли, что у него все в порядке. И что у него все работает как часы. Рамка своих. Следующий меланхолик, его качество. Уделяет большое внимание деталям. Узнаете себя, Уделяет большое внимание деталям и черпает энергию в мыслительном процессе.
Пока разбирайся, пока думай, как это... Даже от этого получает наслаждение. Представь? И получает наслаждение от того, что разбирается в деталях, мелочах. Некоторые люди говорят, слушай, чего ты сидишь, это самое думаешь, сколько надо думать? Сангвиник так говорит, чего ты сидишь, в чем ты разбираешься, что ты... А он сидит меланхолик. И даже сам процесс, что пересчитывает, что разбирается, что это самое, у него это уже дает определенное удовлетворение. Вот это меланхолик. И когда делает порядок, счастлив. Вот это. Наставляет все, делает порядок, от этого получает массу удовольствия. А есть те, которые наоборот, как сангвиник, скажи ему делать порядок, это то есть каторгу его направил. Ты на каторгу его отправил, как бы. Он бунтует. А кто-то наоборот от этого только радость получает, счастье, что порядок, но это самое делает. Класс. Представляете, черпает энергию того, что делает порядок. Или мыслит процессы, как это делать лучше, как это рассчитывает, считает. И вот это даже ему это нравится, представьте. Там меланхолик такой. Следующее, что еще у нас меланхолик? Ой, время быстро идет. Часто бывает подвержен переменам настроения. Может впадать в некоторые уныние, особенно когда вещи не идут по-своему. Когда не получается, или когда его гонят, или когда на него давят, или когда ему не дают времени и возможности процессы, размышлять и продумывать все, делать по его скорости, несчастлив этот человек. Просто, огорчается очень сильно. Что надо дать ему время, чтобы он, но если его только давит, все, он теряет мир, теряет радость, теряет всего на свете. Кто-нибудь понимает, о чем я говорю? То есть, бывает, что из-за этого он теряет настроение, из-за этого падает иногда в уныние, депрессию, это самое, то есть, настроение теряется и так далее. Потому что он хочет иметь время быть в своем гнезде и делать, как он понимает это. Поэтому очень бывает так, что переменчивое настроение зачастую бывает. Из-за того, что люди его не понимают. А он говорит, а я же хочу как лучше. А я же, почему он меня не понимает? Почему я же... И из-за этого огорчается и падает в уныние. Следующее. Его девиз, пожалуйста, постарайтесь меня понять. Как это меня не понимает? Поэтому, когда он говорит, он хочет, чтобы его выслушали. Чтобы его выслушали. Он старается объяснить, и так объяснить. Много времени берет, а? До мелочи, да, и много времени требуется на себе. Внимание ему требует, себе требует. Не потому что он такой, как люди, девушек называют, капризный. Не потому что капризный, это просто натура. Это просто натура. То есть ему надо, чтобы было уютно и удобно. Понятно вам, нет? Пожалуйста, постарайтесь меня понять. Теперь холерик. Холерик, если одним словом говорит, это сильный. Это огонь, пожар. А холерик в чем-то похож на сангвиник. Холерик, да, поджигательный. Холерик хочет быть главным везде. Это как Петр. Если вы читаете Библию в Новый Завет, везде Петр период. Или Иоанн. Да, или огонь от тебя свистит с неба и так далее. То есть они очень горячие. Эти люди действия. Эти люди сильные. Это люди конкретики. Это люди, которые бросаются вперед. Это люди это активисты. Это радикали.
Это люди, которые стремятся только к первому. Быть первым и только первым. Быть лучшим во всем и лучше только. Быть главой и не хвостом. А? Пастор. Это я? Ну, может быть. Я либо сангвиник, либо холерик. Да, каждый по чуть-чуть. А я думал, что да. Я тоже думал, что я стою... Да, я думал, я стою между холериком и сангвиник. Короче, он очень быть главным. Он вообще-то сам по себе сильная личность. Сильная личность. Он заражается энергией другим. Он может всех заражать энергией, поднять все на ноги. И заражается энергией, ставя для себя новые цели. Он добивается цели постоянно. Он должен поставить перед собой новые задачи. Он делает одно дело, заканчивает и идет дальше. Потапаева. И я тоже, да? Его рабочее место отражает большую функцию, нежели форму. Он прагматик. То есть, если надо делать порядок, он делает порядок. Если надо это самое, он самое, чтобы делать было сделано. Понимаете? Конечный результат. Это человек результата. Следующее. Хочешь, чтобы были результаты, вот, видите, и чтобы все делалось так, как он считает нужным. Он человек еще волевой. И такие люди зачастую становятся диктаторами. И становятся очень тяжело им в команде. Они хотят быть главными все. Но они могут работать над собой и получить какие-то качества еще. Может быть, он может быть требовательным и нетерпеливым. Вот, нетерпение – это самая главная проблема холерика. Терпение туго делает с ним. А сейчас и сегодня. Все, это как я. Если я ставлю какую-то задачу, все, сейчас и сегодня. Это моя жена, теперь моя уши, удерживая как может. Его девиз – делай, как я говорю, и сейчас же. Узнаю себя точно. Но я вижу, что я среди и то, и другое. Это сангвиник и холерик. Теперь флегматик. А флегматик тоже, то есть больше, ближе, он родственник меланхолика. Родной брат. Младший брат меланхолика. Но как его назвать? Его можно назвать мирный. Мирный. Кому-то это нравится, ой, мирный, да? Но не все рождаются мирными. Поэтому первое его качество – добродушный. Человек добра, мирный, довольный, не напрягайся. Но это и есть проблема тоже, потому что слишком мирный, что тяжело его сдвинуть на место, на дело какое-то с места, да, чтобы он что-то пошел делать, потому что у него нет проблем. А у него нет проблем. И так все идет хорошо. И так все идет хорошо. Чего ты такой спокойный? Поэтому если женился на холерика, это она постоянно на него гонит. И зачастую такие люди становятся алкоголиками, потому что они говорят, либо убежать с дома, либо спиться, чтобы туда не вернуться. Потому что давление жены, потому что жена становится главой в этой ситуации. А если эта женщина такой, флегматик, зачастую они теряют семью. Потому что другие женщины, которые более холеричные и которые более шустрые, иногда они что-то умеют больше угодить их мужей, чем они сами могут его угодить. И такие вещи бывают. Понимаете, да? И следующее качество флегматика. Его рабочее место выглядит просто и неофициально, скромный. Просто и неофициально. Просто скромный. Зачем? А зачем?
А зачем? Мне так хорошо. Так хорошо. То есть, это работает, получается. А что еще надо? Мне это устраивает. А тебе уже, минимально. Он человек минимум. Он, хорошо. То есть, кто-то покупает золото, серебро, серьги. Дайте мне какие-то атрибуты, это самое. Я куплю скромные. Маленькие. Старайся не участвовать в каком-либо деле, если это грозит конфликтом. Убегает, уходит от конфликта. Человек не конфронтабель, не конфликтный, не любит конфронтации. Не любит бросаться в драку. Старается находить, вообще мочить все время. И старается уходить, избежать углей, острых углов. Да. Не торопится, поэтому может пропускать строки и не достигать цели. Не потому что он плохой, а потому что просто, это его натура, это его темперамент такой. То есть он не торопится и из-за этого не успевает. Или делает, он не то, что он не хочет делать. Хочет делать, просто ему некогда, то не получается. Сделаю. Но когда уже срок высекает, успею. Ты уже не успеваешь, уже реально, сделаю. Так что надо просто знать этих людей и над чем надо работать. То есть не потому, что он плохой, надо просто знать, где и над чем надо работать. Но вы увидите, во всех этих качествах и во всех этих темпераментах есть свои плюсы и минусы. Надо просто знать, где человек сильнее, где человек слабее, где человека подкорректировать или подусиливать, и где его можно наоборот уже придерживать наоборот и так далее. И поэтому какую работу, какое задание, где давать, какое поручение. Понимаете, нет? Старайся, его девиз, а что это изменит? А что это изменит? Голосовать, а что это изменит? Правильно, да? А что это изменит? А кто-то говорит, а как что это изменит? Я пойду, я других еще загитирую. Это холерик. Итак, кто себя знает, кто себя определил, тот сразу себя увидел. То есть вы, конечно, возможно, что вы скажете, я и там, или я и там. Но где-то вы можете больше себя определить. Ярче где-то выразить. Потому что мы все имеем хотя бы одно из всех пунктов смешанные. Мы все имеем. Почему мы все имеем? Потому что мы все работаем над собой. Мы все где-то получили воспитание. Или где-то у нас какие-то слабости больше где-то. То есть мы все имеем где-то с этого. Но где-то есть, где вы больше все-таки выражены. Есть кто видит себя таким? А? Хорошо, давайте. Кто сангвиник? Помашите рукой. Сангвиник. Хорошо. Теперь, кто меланхолик? Помашите рукой, класс. Хорошо. А теперь, кто холерик? Помашите рукой, класс. А теперь, кто флагматик? Помашите рукой. Хорошо, следующий. Самый эффективный способ найти точки соприкосновения с людьми разных темпераментов. Как найти точки сотрудничества с сангвиником? Надо ему уделять внимание. Если он сангвиник, надо, чтобы ему уделяли внимание и одобрение, чтобы одобрили ему. А если он меланхолик, надо, чтобы порядок было возле него. Да, чтобы порядок было.
и бесчувствительным к ним. Они очень чувствительными. Бесчуткими к ним. Да, чтобы их не ранить. Следующее. А если он холерик, надо их ценить. И надо их ценить их и их работу. Причем не только их надо ценить, надо их хвалить. То есть надо хвалить их и их работу тоже хвалить. Комплименты, короче, делать. Время уже все, да? Все. А если он флегматик, надо, чтобы он знал, что его уважают. Надо его уважать. Говоря перерыв, да? А потом будет второй урок, да? Ну что ж, сожалею, тогда вам придется сами дочитать это дело дома. Потому что надо уже исправить тоже вторую тему. Ну что ж, как вам эта тема? Пошло? Хорошо. Я думаю, что если бы холерик читал нам эту тему, то мы бы уснули здесь. Ой, не, меланхолик, да, если бы читал эту тему. Но нам повезло с нашим пастором тут не уснуть.